Привет, ребята, меня зовут Доминика, и вы попали на мой канал. И посмотрите, кто это и где я, да. Сейчас я нахожусь во Франции, это Дорофеечка, как вы помните, мы снимали с ней видео, конечно же. Было небо и йога челлендж. Не знаю, сколько сейчас время, но, короче говоря, мы будем сейчас репетировать спектакль, который сегодня мы должны будем показывать. Да. Здравствуйте. Я тут уже второй день. Ой, на 2 недели. Вот так вот здорово. Я заканчиваю это видео. Всем спасибо. Shoulders, tell me what you see. 'Cause I am a giant. We'll be breaking boulders underneath our feet. I am a giant. Oh, I am a giant. Понимаете, в чем прикол? Очки без стекол. Вообще без стекол. Их тут нет. Это наш новый дом. Заходите на новоселье. Сидим, значит, никого не трогаем. И вдруг у меня 60 подписчиков. 60 подписчиков. Вы можете себе представить? 60 подписчиков, понимаете? 60 подписчиков. You can throw down your guard and feed from the notion. We can be who we are. И что-то синее или голубое. Вот, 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 и вот. Все голубое, понимаете? Мы соответствуем. О, я поняла! 24 часа все сильно. Мы пообедали, и сейчас мы находимся на море. Никто почти не купается, но мы купаемся. Точнее, я не купаюсь, она купается. Мы перекусили, и сейчас мы должны еще раз прогнать спектакль, потому что это белый домик. А вон там, где-то там, красный домик. И мы пойдем сегодня к нашим друзьям в красный домик. Понимаете? То есть нам надо быстро подготовиться. Gonna shake, roll away in the dirt under me, yeah. Gonna shake, roll away in the dirt under me, yeah. Gonna shake, throw it away in the dirt, yeah. Gonna shake, throw it away in the dirt, yeah. Короче, тут все наши декорации. Сейчас мы идем краситься. Gonna shake, throw it away in the dirt. Надо поставить площадку, Дора тащит стулья. И будем сейчас еще раз прогонять наш спектакль. I understood loneliness before I knew what it was. I saw the pills on your table for your unrequited love. I would be nothing without you holding me up. Now I'm strong enough for both of us, both of us. Мы хлопали раза 3-4 мы выходили. Так что все прекрасно. Все, тебе понравился спектакль? Да, мне понравилось. We'll be breaking bones.